Уважаемые а теперь все школьники, учителя, работники завода, работники министерств, представители администрации областных. Мы ну, сегодня действительно на знаменательном событии. Впервые за все годы такое большое количество автобусов выпускается автобусов. в две наши области. Житомирская и Сумская. Сама программа начала работать по инициативе нашего сегодняшнего президента Виктора Федоровича Януковича в 2003 году. Впервые она заработала в 2003 году, но так получилось, что работала она неравномерно, эта программа. И вот в этом году, в 2012 мы поставим на наши школы больше автобусов, чем за все 9 лет существования этой программы. Задумайтесь над этой цифрой. За один год больше, чем за 9 лет. А в ближайшие два года мы вообще закроем эту проблему школьного автобуса. Просто закроем. Почему мы не занимаемся этой программой? Да потому что мы поставили перед собой задачу еще в далеком 2003 году, и сейчас мы ее реализуем, чтобы каждый наш школьник имел доступ до качественного образования, независимо от того, где он проживает, далеко ли от школы, близко ли, а наш каждый ребенок должен иметь право и возможность учиться в нормальной школе, где есть компьютерные классы, где есть грамотные учителя, где есть все необходимые условия для того, чтобы наши ребята получали хорошее современное европейское образование. Это очень трудно сделать, если какая-то маленькая школа, скажем, там на два-три преподавателя. Очень трудно. Но это можно сделать в современной школе. Мы такие школы сейчас строим по всей стране, которая будет оснащена современными абсолютно средствами образования. А чтобы дети не страдали, чтобы они имели возможность добираться до таких школ, реализуется программа школьной автобусы. А сколько у нас таких детей? Оказывается, примерно треть наших школьников, треть, живет достаточно далеко от таких школ. Вот поэтому нужна эта программа. И у ну, меня абсолютно если надо, мне Если вы изготавливаете качественные, надежные, безопасные автобусы, естественно, приоритет будет в нашем отечественным предприятии. Тут агитировать за это нам не надо, тем более, что мы приняли программу и размещения развитие внутреннего производства и поставили собой задачу сделать все чтобы создавались новые рабочие места, чтобы Украина производила все для, для необходимое для своей жизни. А можно это сделать? Как вы думаете? Конечно, можно. Конечно, можно. И мы обязательно этого добьемся. Большая страна имеет все абсолютные ресурсы, имеет все возможности для того, чтобы мы не завозили отходы, а производили все завтра. У себя, сами. Я проехал на этом автобусе. Я думаю, что, конечно, надо его равно совершенствовать. Конечно, он должен быть более удобный, более мягкий. Я думаю, за это дело не сами. Но пока мы рады и такому, да? Автобусу. Вот. Поэтому я желаю вам всем прежде всего хорошо учиться в школе получать знания, потому что для нас очень важно, кто нас заменит в скором будущем. Так или Чтобы вы были хорошими учеными, хорошими инженерами, хорошими специалистами. А мы постараемся вам создать для этого всего своего. Еще раз вам всего самого доброго, здоровья, успехов. Но сейчас разрешите такую приятную процедуру передачи ключей.